рыбалка на сиярике. Через полчаса будем Пашу хуярить. Слушай, ну эти что-то добывают или нет? Под мост? Или он туда дальше? Что, рогатульки хочешь сделать? Ты хочешь, чтобы он висел? Ну что, скоро Пашу лупить начнем? Пашу лупить скоро начнем? Ёбаный в рот.
сейчас у меня попался. А куда ты хочешь идти? Я увлекаюсь спортивной рыбалкой. Ловлю я рыбу даже в дождь, жару и снег. И не отвадишь от рыбалки даже палкой. Люблю рыбалку как спортсмен, как человек. Эх, хвост чешу я, не поймал я ничего. Вчера поймал я два потрепанных гандона. Они унылые висели на крючке. Опять у бабы у своей просил пардона, что ничего ей не принес в пустом мешке. Эх, хвост чешу я, не поймал я ничего. А тут с друзьями на рыбалке так нажрались, что побросали наши удочки в кусты. А рыбы подлые, как лошади, смеялись, что наши ведра были к вечеру пусты. Эх, хвост чешу я, не поймал я ничего. Однажды баба заказала мне сазана, как никогда вдруг натянулась облесна. Со дна я вытащил живого партизана. Не знал он, бедный, что закончилась война. Эх, хвост чешу я, не поймал я ничего. Опять-то. Опять, блядь. О, везде народ. А? Пойдем дальше пройдем. Она, видишь, он вправо ушла. О, работа бобров. Димка, бобры так хлестанули дерево. Ты смотри, какое они перегрызли. Так они комитетом его строгают. Может, один. А зачем он в эту сторону уронил его? А вот тоже, да? Вот тоже бобры тут плотину мутят. А вот свеженькая. Сейчас бобра поймаю. Ну что, Паша, там омут есть?
Паша дальше. Берегом. А там мокро, если что-то. А где твоя удочка? А? Вот эта? Ты у нее такой поплавок. Вот бобры тоже сырил, разрыл. Но... Я карандаши эти снимал. Проводник Паша добычу достает. О, виноград. Это какая у тебя? А так Димка тоже 25 купил. Браконьер Паша вытаскивает свою добычу. Да, вот так вот штуки три экранчика, да? Тыркнул их. Правильно? Нет, на полном серьезе.
Народ сюда подтягивается, там не ловится, и тут тоже.